Как только появляется на свет малыш, его встречают цветами. Все дарят человечку свое внимание, подарки. Подрастая, он с цветами в руках идет первый раз в первый класс. С цветами в руках он идет на свое первое свидание. Цветы ему сопутствуют, когда он надевает обручальное кольцо, когда он отмечает именины. Его радость в дни рождения, радость, которую он испытывает в любой праздник, и даже уход его из жизни сопровождают цветы. Эти красивые цветы помогают обнаружить новую струну в душе человека, помогают его душе петь. Растут эти цветы в теплицах, их выращивают на лужайках, в садах, в цветочных горшках, во дворах. Если за ними не ухаживать, они погибают. Но растут на обочине дорог сами по себе полевые цветы. Они расправляют свои тоненькие плечи и с гордостью поворачивают к солнцу свои головки. Растут они на полях, в лесистых долинах, приветствуя дожди и холодный ветер, покрывая ковром красивые луга, сравнимые с небом, усеянным звездами. Не нарадуясь, глядя на них, сердце ликует от их красоты, от их аромата. Красные маки, зеленый клевер, голубые и лиловые вероники, желто-белые ромашки. Им все равно, если не погода. Им все равно, если люди к ним равнодушны. Растут они, желая только одного – не терять самоуважение и быть свободными. Полевые цветы, я вас понимаю, потому что живу с такими же чаяниями. Чтобы суметь выжить, постоянно учусь жить, превозмогая любую боль, потому что не боюсь трудностей, гоню прочь подступающую к сердцу меланхолию, радуюсь солнцу, тучам, дождю, снегу и звездному ясному небу.